25 жовтня у другій половині дня на виборах місцевих органів влади спостерігалась доволі повільна активність виборців. Кожна з виборчих дільниць була відкрита своєчасно, Жодних грубих порушень спостерігачами зафіксовано не було. Єдиною перепоною для деяких виборців стала відсутність їх прізвищ у списках. Про це громадянам потрібно було подбати заздалегідь. За адресами фізично недієздатних осіб працювала виїзна комісія. уточненный список у нас 99 154 человека. В списках значит? Да. Работают выездные? Да, работает, расписан график движения автобусов, каждом участке прикреплен автобус, выезжает и объезжает неспроможник порисуватостей. 1719 человек. На 15.00 20 043 человека, в процентном соотношении это 20 и 21 процент, 20 на Были какие-то зарегистрированы ну, были некоторые технические неполадки, но это никак не повлияет на ход избирания, избирательного процесса никоим образом. Во сколько все участки открылись? 8 участков. да, 8 утра открылись все участки. Закроются? Закроются 8. І все, і почнеться неприривне засідання. Гнучі начнуть первої протоколи привозити. Масова хвиля слов'янців, бажаючих віддати свій голос за гідного кандидата в мери міста та партійну силу, представники від якої займуть крісла в слов'янській міській раді, спостерігали зранку. Хоча надвечір до виборчих дільниць різних районів міста також поспішали свідомі виборці. Переважна більшість з яких були люди середнього та похилого віку. Що ж до організації процесу, члени виборчих комісій були забезпечені усім необхідним для виконання своїх повноважень. Люди стійко переносили холод у приміщеннях дільниць, де відсутнє опалення. Обігрівалися гарячим чаєм та електроприладами. 141 200. Відкрилися ми вчасно, ніяких порушень і зауважень до нас не було. На даний момент у нас проголосувало 523 виборці. Я думаю, що буде ще десь, мабуть, о п'ятій годині. Ось така хвилька. Можливо, хтось буде о 8 годині, тому що захочеться такий екстремал. Але я так думаю, що це, мабуть, хвиля така найактивніша Вже пройшла. Порівнюючи з попередніми виборами, я б сказала, що явка у нас є. Посередня, ні активно, ні пасивно, тобто десь посередині ми знаходимося. Звичайно, на жаль, приходять тітні люди. Молодь не дуже активна і це дуже прикро. Були такі випадки, коли люди не бачили себе у списках. Ні, у нас все чітко, всі в списку є, всі задоволені, усміхаються. Наша комісія дуже гарна, мені подобається всі члени комісії, тому що привітно зауважень жодних. В приміщенні досить прохолодно, оскільки школа поки що не обігрівається, але ну будемо так говорити, одягнулися потепліше, ну нічого не зробиш, ну нічого, це все нормально. Ми звикли вже працювати, це ж не перший раз. Все добре. Добре, я думаю, що вибори пройдуть у нас добре, без порушення, впевнена сто відсотково в цьому. В України, ініціативи, які проводять, це страна, це моя страна. В тому числі її вибори. Открылись, как положено, в 8 часов утра. Нарушений никаких не было. Вот наблюдатели, особые приходили, тоже с постригачей смотрели. Ну, все было, как бы все хорошо, все нормально, никаких инцидентов не было. На 16 часов у нас проголосовало 392 избирателя. У нас по, по списку у нас 1728 избирателей, ну, получается, где-то около 23% пришло избирателей. Ну, как бы основной наплыв был утром, ну, к обеду уже как бы поменьше стало. Ну, в основном такие молодежи мало, средний возраст, пожилые люди приходят. Почему но... вы сегодня решили прийти и принять участие? В выборах? Ну, может быть, мой голос что-то решит. Может, нет. Но как бы я бы не хотела, чтобы моим голосом воспользовались люди, которые покупают голоса. выбрали достойного кандидата? Надеюсь, что да. Почему вы сегодня решили принять участие в выборах? Ну, как заинтересованным. Я вижу, что люди идут, желания изъявляют. Надеемся, во всяком случае. А там, что Бог даст. Я только что проголосовал за молодых, только за молодых. Пускай они идут вперед и нас ведут за собой. Уже если мы ничего не смогли сделать нормального, пускай молодые что-то делают. Это их уже выбор, им жить. Наш участок номер 141-199. Открылся в 7.15. На это время проголосовало 401 человек. 30%. Больше голосуют пенсионеры в основном. Ну, явка нормальная пока. Чаще с утра или С утра. С утра где-то до двух часов. Так подходят, подходят потихоньку. Были какие-то нарушения? Нет, все идет нормально наблюдатели у нас есть, все на участке в порядке. Мне не безразлична вообще судьба города и вообще страны. Как вы думаете, активно славянцы вообще принимают участие в выборном процессе? Ну, знаете, судя по мнению моих знакомых, не очень. Людям наверное, просто уже устали от всего этого, хотят уже чего-то определенного, а как бы никак не наступают как бы определенности. Это да? и хорошая жизнь, нормальная. Наш избирательный участок открылся вовремя в 8.00, как положено. Значит, нарушений у нас не было. Было у нас два или три чека людей, которые нету в списке, но они недавно прописались. А по старому месту прописки, оказывается, они есть. Они поехали на выборы на свой участок. И на данный момент у нас проголосовало 428 человек, то есть 24% избирателей. Примерно где-то пять процентов молодежи. Помещение довольно прохладно, как обогреваетесь. Оделись тепло. И стоит один обогреватель. У нас чай пьешь. Чай пьем, кофе пьем. Все идет спокойно, но только мало людей. Хотелось бы гораздо больше людей. Нарушений зафиксировано не было. Были люди, которые себя не находили в списках, они поворачивались и уходили. Жалоб особых нет, потому что списки нужно уточнять. В суд никто не обращался. Открылись мы ровно в 8.00, как положено, без всяких нюансов, эксцессов и тому подобных инцидентов. По списку было 1703 человека на Проголосовало 422 человека. Это 30 процентов от списка голосующих. Значит, на голосование на дому было 24 человека. Из них проголосовало 18 человек. Это 75 процентов голосующих. Мы открылись вовремя, 8 часов утра. Нарушение, скарг, заявление у нас на дельнице не выявлено и не зафиксировано. Проголосовало 647 человек, это где-то 36% процентов по нашей дельнице. Были ли такие случаи, что избиратели не находили себя в списках? И как вы действовали в таких ситуациях? Нет, у нас такого не было. Дело в том, что у нас немножечко как бы неудобно расположены две дельницы, и если люди как бы не было в списке по адресу, они находили себя на второй дельнице. Процент молодежи у нас очень маленький. Хотелось бы, чтобы была наша молодежь активнее. Они люди во сколько закрываются? 20 часов, 20.00. Участок 141 209 755 мы уже были готовы 8 даже открыли двери уже 7 то есть 8 начали работу так сказать без запинки без ничего все нормально все в порядке а, сейчас 438 где-то вот так ну это где-то 29 явка была активная с утра либо... да, да до часа я думаю, основная масса пришла до часа. Это были молодые люди, либо пожилые? Либо ну, молодежи уже да. очень мало было. Нарушений не, не было, приходили только люди со свободы и захотели, чтобы у нас висел флаг. И нам его дали, мы повесили. Потом они захотели, чтобы мы его еще погладили. Мы его погладили. Флаг, в смысле, государственный. Ну, да, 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 Так, ну, такого вот мелкое, так сказать. Ну, хотя, по сути, в законах, что мы читали, нигде о так сказать, о снаряжении выборочной комиссии нигде не указано, что флаг Украины. У нас это хватает. И на и висит на входе, и кабинки, то есть символики Украины хватает. Все должны голосовать, все должны выскать свою позицию и определиться, кто должен навести в городе порядок. Будем говорить так, ну партия это сложнее, все не несерьезно. Поэтому по мэру есть вопросы. Открылись мы сегодня вовремя, 8 часов. Выборы проходят спокойно. На данный момент проголосовало 671 человек, что по нашему участку составляет 29%. Всего на нашем участке 2296 человек. Нарушений зафиксировано не было. Все у нас проходит хорошо. Если люди не находили себя в списках, то по закону они должны были раньше об этом позаботиться. Мы не, не, по закону не имели права их дописывать. Таких списков не было. Кто в суд обращался? В суд обращались до этого раньше вот один человек, и он добился решения суда, и его внесли в уточненный список.

На нашем участке зарегистрировано 1484 избирателя. На данный момент проголосовало 456, что в процентном отношении 31%. Это явка на данный момент. Открылись 8 часов, все как положено. С самого утра у нас присутствуют семь наблюдателей от разных политических партий. Нарушений не было. Были такие граждане, которые не нашли Были. Одна девушка работает в Харькове, живет здесь. Приехала специально на выборы, но, ну, естественно, она в сроки не уложилась, но подать предварительно заявление. Предложили ей обратиться в суд, чтобы сегодня и выдали заявление для того, чтобы она могла заполнить его, отнести в Держреестр и принять полноценное участие в следующих выборах. До окончания выборов осталось 5 минут. Так, 20.00. Избирателей, которые опоздавшие на улице, нет. Я закрываю помещение. И переходим к дальнейшим процедурам. Жодних серйозних ексцесів та провокацій під час виборчого процесу не відбувалось. Що ж до незначних непорозумінь, на одній з ділянок кандидат депутати забажав здійснити відеозйомку виборчого процесу. Члени комісії та спостерігачі роз'яснили йому законодавчі вимоги. До того ж слов'янським правоохоронцям довелося перевірити інформацію про підозрілий автобус. В чергову частину слов'янського міських відділу міліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по місту їздить автобус з держномерамі Харківської області з людьми, які викликають підозру. Відомості за даним фактом внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень. За викликом негайно була направлена слідчо-оперативна група. Встановлено, що автобус прямує у місто Харків зі спостерігачами, які повинні були перебувати на виборчих дільницях Красноармійська. Однак вибори в цьому місті не відбулись і вони вирішили повернутися до себе додому в Харків. Водій цього автобуса заблукав у Слов'янську. Правоохоронці перевірили документи пасажирів. У всіх при собі було посвідчення спостерігачів від кандидата на пост міського голови Краснормійська. Працівники міліції супроводили автобус на трасу Київ-Довжанський. 25 жовтня, після закриття усіх дільниць, о 20 годині 30 хвилин, голова Слов'янської міської територіальної комісії Антоніна Шумакова оприлюднила остаточні дані про явку на виборчих дільницях Слов'янщини. За цією інформацією, найбільш активними виявилися виборці Святогірська, де ще менше відсоток зафіксований у Миколаївці. Найменшу активність у виборах проявили жителі Слов'янська. На 8 часов вечора всі дільниці закрились, почали засідання, значить.

Проголосовало 28 389 человек в процентом соотношении. Это процента. 28, э, 28, очень спокойно, не знаю, так, так приятно, очень спокойно прошлись ни одной жалобы, ни одной скарги. Мы сегодня на заседании раскрыли, э, рассмотрели одну скаргу, которая была по поводу агитации вчерашнего дня, но мы оставили ее без рассмотрения. На одном из участков выключили свет, но исполком сработала оперативно, служба 05 сработала оперативно, запустили все, и комиссия продолжила работать в штатном режиме. По закону о местных выборах результаты должны быть оглашены не позднее, чем через 5 дней. Но я надеюсь, что если работа пройдет так же хорошо, как она прошла за сегодняшний день, то завтра к вечеру, может быть, так бы очень хотелось, мы смогли бы уже закрыть этот вопрос. Второй тур может быть назначен, во-первых, по закону, город, в котором население превышает 90 тысяч, он идет на второй тур. Если в случае, если сегодня один из кандидатов в мэри набирает 50 плюс 50 процентов голосов плюс один, то второго тура не будет. А в другом случае, если такого не случается, то ЦВК уже назначила дату второго тура для таких городов. Это 15 ноября. И тогда уже будут между собой соревноваться два кандидата. Два лидера. Да. А по партиям сейчас, те партии, которые преодолеют 5% барьер, исходя из количества голосов по каждому кандидату, они же будут распределять процентом процентном соотношении мандаты.